всем привет, с вами Марфа и в сегодняшнем девятом видео я расскажу о всяких штучках на моем канале. Первое, о чем я хочу рассказать, это если вы помните, в первом моем видео я говорила про юбилейные видео, это 10, -е, 20, -е, 30 -е и так далее. Так вот, я решила, что эти видео будут вызов принять. Да, это, если вы думаете, что 10 мое видео стартует. подружки машины мы выбрали из ютуба разных известных видеоблогеров, выбрали 4 вызова да, э, которые мы будем выполнять два мы вызова будем выполнять на два вместе если вам интересно посмотрите на следующем видео надеюсь она скоро появится на ваших экранах вот второе о чем я хотела рассказать в этом видео то что каждый это прикольненько и интересно. Вы можете узнать слово привет на разных языках. Если вы это поверите, вам, наверное, понравится. И третье, о чем я хотела сказать, это о том, что когда у меня наберется 15 подписчиков, а у меня еще сейчас 10, я, вы мне будете в комментарии последовательно каждое видео писать в комментарии привет. И я буду выбирать, выбирать трех человек и Давайте привет. Сейчас, чтобы показать примеры, я буду передавать привет. привет, моей маме, папе и моей лучшей подружке Маше. Всем вам говорю привет. Что дальше мне было? Вот. Далее я вам говорю пока-пока. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Если вы еще не подписаны, еще не поставили лайки под другими видео или под этим, конечно же, поставьте. Да еще раз всем пока и вам я могу еще раз показать Алина. Сейчас покажу. Пока! Скоро всем пока. Пока. Подписывайтесь.